И слово святого Ефрема Сирина о блаженных местах. Получение о блаженстве праведных. Исполняя заповеди Христовы, плоды их возлюбленные предпошлем туда, ибо исполняются они здесь, а притворяют нас там. Туда постараемся, братья, предпослать доброе делание своих трудов, чтобы, когда кончим эту многоскорбную жизнь, идти нам туда смело и радостно, в ожидании встречи на облаках, и сподобиться войти в те места, где в великой радости царствуют все святые. Там Авраамова лона приемлет претерпевших скорби, подобно Лазарю. Там отверзаются сокровища вечных благ. Там горний Иерусалим, Матерь Первородных, как украшенная невеста, принимает исполнивших заповеди Господне. Там, на блаженной земле кротких, где все тихо и безмятежно, где все светло и богоугодно, где нет ни обидчика, ни притесненного, где нет греха и огорчения, где свет неприступный и радость неизреченная, где нет ни труда, ни слез, где нет ни заботы, ни попечения, ни сетования, где нет ни мужеского пола, ни женского, где всегдашнее радование, вечное веселье, ни вечерний свет, ни заходящее солнце, где град царя, о котором славное возвещается, где глаз празднующий, где утаенные сокровища премудрости и разума. Там, братья, великие дары и несравненная радость, о которой устам человеческим и сказать невозможно. Там тьмы ангелов, торжественно первородных, торжество первородных, престола апостолов, председание пророков, скипетр патриархов, венцы мучеников, похвала праведных. Там в великой славе и торжестве пребывают шествовавшие путем скорбным и узким, и ликуют с архангелами, изнурявшие себя постами, бдениями, слезами, в пустынях, горах, вертепах и пропастях земных. Там соблюдают всем добре подвязавшимся их награды и плоды и деяния, что каждый предпошлет туда по написанному у премудрости Соломона, ибо в руке его и мы, и слова наши. И в другом месте: что посеет человек, то и пожнет, послание к Галатам. Итак, зная сие, посеем здесь дела правды и посеем руками бедных, вдов и сирот, чтобы там пожать нам жизнь вечную. Итак, доколь есть время, будем делать добро всем, послание к Галатам, говорит апостол. Аминь.